Сегодня Белопольская районная организация ветеранов Афганистана, партия ветеранов Афганистана вместе с районной радой в лице головы Люта Валерия Александровича, также при поддержке Райдеж администрации в лице Дурнопьяна Владимира Ивановича, Лили Николаевны, председателя Белопольской районной организации ветеранов Украины, меня как головы воинов-интернационалистов и присутствует здесь дедушка Филиппович, внук которого сейчас доблестно выполняет свой долг перед Родиной, где идут боевые действия на территории Донбасса. И мы решили помочь, чем можем, тем поможем. Собрали провианты, мед, сало, тушеночку рации нашим воинам, чтобы они все-таки вернулись с боевых действий живыми, так как уже с Белопольского района один есть, который грузом 300 сейчас с Харькова переведен в Киев, в госпиталь. И почему мы здесь именно выбрали это место, чтобы это были последние в районе. 8 участников боевых действий, которые погибли, выполняя интернациональный долг в Афганистане. И на этом было закончено 200-е грузы поступают не только в Белопольский район, но и чтобы они были последними на территории Украины. Также присутствует здесь и мать военнослужащего, который там выполняет долг. Фамилию говорить не будем. Воины есть воины, так что пускай им служится легко. И хотелось бы еще, конечно, сказать нашим доблестным генералам, чтобы как-то немножко отнеслись по материальной части. Получше деньги собраны украинским народом. Так что будьте любезны, для чего их собирали, для того они должны были. Не в последнюю очередь, ни на гробы, чтобы эти деньги пошли, на бронежилеты, каски, берцы, лифчики, оружие и так далее. В принципе, у меня все, Так что сейчас скажет Филиппович, дед, воина, слово ему. Дорогой Олежа. Мы очень сожалеем что в настоящее время происходит война. Война, которая никому не нужна между нашими старшими братьями, которые всю жизнь вместе жили, а сейчас враждуют. Я очень сожалею, что гибнут там молодые люди, такие как ты. Бережи здоровье свое и старайся быть достойным воином, как мы у годы Великой Отечественной войны. Крепися, дорогой онучок. Также хочу путь слово сказать для воинов, выполняющих свой долг. На Донбасі голова районної ради Лютий Валерій Олександрович. Сьогодні в нашій державі непроста ситуація. Ніколи в житті наші мирні люди не думали, що будуть воювати з нашими братами-росіянами, але так склалася ситуація. І сьогодні ми керівники всіх ланок, міст, районів, областей країни. Ми повинні зробити все, щоб наші солдати, які захищають нашу рідну Україну, були забезпечені всім необхідним для того, щоб здійснювати подвиг, який вони сьогодні здійснюють, захищаючи нашу рідну неньку Україну. З свого боку, ми допомагали і будемо допомагати для вирішення тих складних питань, які сьогодні є в нашій армії. Це надання допомоги, що стосується продуктів питання, рацій, інших моментів. мы перед вами никогда не будем в боргу. Відстоюйте нашу родную Украину. Мы поруч с вами завжди.